Матч 15-го тура, в котором наши футболисты принимали футбольный клуб «Сахалин», можно назвать историческим. Ведь это была первая домашняя игра, которая проходила в стенах спортивного комплекса «Дохсун». На матче присутствовало около 500 зрителей, а главным арбитром встречи был Адильев Юрий. К этому матчу Якутия подошла, занимая 5-е место, а Сахалин в качестве возглавляющего турнирную таблицу. Матч начался, как говорится, на равных. Игра резво переходила то в сторону ворот гостей, то в сторону хозяев. В итоге одна из таких атак стала результативной. Первый удар островитян блокирует Андрей Амельчак, а вот удар Азера Алиева ни наш капитан, ни Алексей Городовой остановить оказались не в силах. 1-0 на 37-й минуте гости открывают счет. После пропущенного мяча Якутия начала играть динамичнее и жестче. Главный арбитр матча Адильев Юрий жесткую борьбу не одобрил. Каждый стык приводил к остановке игры. Но карточки арбитр из города Находка доставал нечасто. 4 желтых карточек за весь матч. А с ударами гостей со стандартов Алексей Городовой справился безупречно. Спустя несколько минут трибуны Дохсуна снова рукоплескали нашему голкиперу. Длительная распасовка внутри нашей штрафной завершается ударом с убойной позиции. Но Городовой справляется и с этим ударом. Концовку первого тайма футболисты Якутии провели в атаках, но ни одна из них не завершилась взятием ворот. С первых минут второго тайма Якутия ринулась сравнивать счет. А в этом эпизоде Александр Булановский со второго этажа сильно пробивает головой, но вратарь гостей Андрей Кондратюк выручает свою команду. Далее последовали два удара в исполнении нашего полузащитника Константина Мальцева. В первом случае мяч пролетает над перекладиной, а во втором снова выручает Кондратюк. Ворота гостей, несмотря на все усилия, поразить не получалось, а вот у островитян игра в атаке шла удачней. На 64-й минуте после подачи с углового и срезки Сергей Виноградов удваивает преимущество своей команды. Далее Якутия продолжила атаковать еще с большим напором. Эмоции как на трибунах, так и на поле набирали обороты. Под занавес матча после подачи в штрафную Алексей Городовой, играя на выходе, сбивает футболиста Сахалина, за что Юрий Адильев показывает Алексею горчичник и указывает на точку. Ну а Богатырев реализовал пенальти и довел счет до разгромного. За оставшееся время обе команды ничего не придумали. 3-0 – домашнее поражение от лидера первенства. В рамках 16-го тура первенства наша Якутия принимала футбольный клуб «Смена» из города Комсомольск-на-Амуре. Матч проходил в спортивном комплексе «Дохсун», который в этот день собрал около 600 зрителей. Первый тайм получился богатым на опасные моменты, но по-настоящему голевых ситуаций возникало мало. Здесь мы видим подачу в штрафную и скидку, после которых защитник якутян Дмитрий Сергеев пробивает немного выше цели. Гости тоже создавали моменты, но также не могли их реализовать. А здесь мы видим удар Михаила Немцова, который с трудом парирует вратарь смены Арам Айрапетян. В начале второго тайма смена была очень близка к тому, чтобы открыть счет, но якутян выручает штанга. А вот в этом эпизоде удача уже на стороне гостей. К концу первого часа игры за срыв атаки Александр Вшечников получает вторую желтую и оставляет свою команду в меньшинстве.
Но якутяне, несмотря на доминирование, так и не смогли этим воспользоваться. Подопечные Михаила Семенова одной контратакой уже в добавленное время свели на нет все старания наших футболистов. Вышедший на замену Салтан Таказов забивает гол, который становится последним в этой игре. 0-1 – досадное домашнее поражение футбольного клуба Якутия. Тяжелая игра была, с равными шансами на успех. Здесь того же ждали. Чуть-чуть переживал я из-за того, что игра в манеже. С точки зрения адаптации к таким условиям. Сколько, не помню, минут 30 на меньшинстве играли. Дотерпели. Где-то повезло, что у Якутска был хороший момент. Честно, не представляю. При таком преимуществе играли в большинстве, создали кучу моментов и проиграли 1-0. Видимо, придется сейчас делать какие-то жесткие выводы. И пару-тройку человек, наверное, уже в команде не будет, раз они не могут решать конкретные задачи в конкретном матче. С такими людьми надо прощаться. Помимо матчей и тренировок Якутии, на поле спортивного комплекса Дохсун проходит множество спортивных соревнований и мероприятий, как, например, первенство республики по футболу среди юношей 2000 и 2001 годов рождения, который проходил в течение 3 дней. На первенстве принимали участие команды юных футболистов с разных уголков нашей республики. Хоть футболисты и были юными, борьба за лавры победителя была по-настоящему взрослой. По итогам турнира 3-е место заняла команда «Зари» ДЮСШ-4 города Якутска. 2-е место досталось футболистам команды «Ирбис-99». Ну а победу в этом первенстве праздновали ребята республиканской футбольной школы города Нерюнгри. Высшая лига России по мини-футболу стартовала и идет полным ходом. В первом туре наша «Заря» гостила у дебютанта высшей лиги Владивостокского мини-футбольного клуба «Портовик». На второй минуте матча Харченко дает пас на Казакова, а тот пяткой выводит универсала нашей команды на ударную позицию, откуда он отправляет мяч в дальний угол ворот. 0-1, гости открывают счет. Спустя 8 минут наши футболисты вновь находят брешь в обороне «Портовика» и удваивают своего преимущества. Гол на свой счет записывает Калачев. А на 15-й минуте матча Антон Кусов с 10-метровой отметки делает счет 0-2 в пользу гостей. Далее дебютант высшей лиги имел несколько шансов, чтобы сократить отставание в счете. Но в 2 случаях игроки «Зари», как говорится, отбились. А с ударом с 10-метрового блестяще справился Евтушенко. А вот со вторым 10-метровым за фол Мелконяна наш голкипер справиться оказался не в силах. Скворцов сокращает отставание. Через мгновение 10-метровый был назначен уже в ворота «Портовика», и Харченко уверенно его исполняет. 4-1. Во втором периоде «Заря» продолжила забивать. После подачи с углового Гаязов мощным ударом с лету поражает ворота хозяев поля.
Спустя минуту тот же Гаязов, великолепно разобравшись, вколачивает 6-й мяч. И на этом Заря не остановилась. 7-й гол нашей команды на свой счет записывает Олег Казаков. А финальный счет в этом матче установил Вячеслав Богатов, сыграв на добивании. 7-2 – убедительная выездная победа Зари над Портовиком. Вторая выездная игра с клубом из Владивостока получилась более сложной. Хозяева с первых минут дали понять, что в этот день на поле вышел совсем другой Портовик. В этом матче хозяева поля били чаще и точнее, статистика была на их стороне. Несмотря на напряженную и насыщенную игру в первом периоде, забитых мячей не было. Во втором периоде у Портовика также было несколько шансов для взятия ворот, но забить никак не удавалось. А забила в итоге наша Заря. На 30-й минуте матча Мелконян, убежав от игрока хозяев, прокатывает мяч мимо вратаря. Ответного гола долго ждать не пришлось. Спустя 3 минуты красивая комбинация хозяев завершается ударом Александра Дунца, который является самым результативным игроком Владивостокского клуба. При ничейном счете обе команды создавали множество голевых моментов, один из которых завершился взятием ворот Портовика. Гол, который оказался в итоге последним в этой встрече, на свой счет записал Андрей Калачев. 1-2 – победа Зари.